Верен возлюбивший нас, и нет конца его любви о нас. Он здесь, и Он сейчас везде присутствует и дышит. Он вездесущий, наш Бог, и нет места, где бы Он не был. Он повсеместно каждый миг, Он дух, а не человек во плоть одетый. Он был и много веков назад. Иисус Христос на земле воплотился. Он пришел спасти весь мир от отделенности от Бога. И Он всех нас с собой соединил и показал путь во спасение. Он всем врата небесные открыл и указал дорогу в небо. Он Бог, и Он же человек, навсегда и навечно. Он Сын единородный у Отца, который исходит из Него вечно.